Выехали в 11 из Москвы, и вот мы уже на трассе М4 Дон. На дороге туман, дорога очень плохая. Столкнулись две фуры, и вот мы уже на реке Хопер. Дорога сухая, но от Москвы до Волгограда везде в полях еще лежит снег. Не так уж и тепло. Вот. Ну, к вечеру, к 10 часам вечера мы уже прибыли в Волгоград. Вот это Волгоград, проезжаем. Въезжаем в город Волгоград. Быстро и весело. Навигатор идет отлично. Хотя эту дорогу мы знаем уже наизусть. Остановились на базе Кигач-клуб. Только приехали и сразу бегом на рыбалку. С Волгоградской ГЭС раньше времени дали воду. И поэтому все ерики переполнены водой. Из-за этого очень трудно нам подобраться к реке. Поэтому попробуем сейчас переехать ерик до машины. Сейчас мы с ребятами осматриваем возможное место брода. То есть, как нам переехать через ерик. Получится ли это или нет. На самом деле воды много, и поэтому... Вот здесь хотим проехать. Что здесь ехать? Чего? Нет, что там? На самом деле глубина большая, и поэтому мы переехать через ерик не можем. Что такое ерик? Это искусственно вырытые каналы, по которым весной рыба выходит из реки на нерест. Потому что вода разливается, заполняет степь, вот, и там не рестится. Метает икру и уходит опять в реку. Ну и затем вылупляются мальки и уходят тоже в реку. Здесь мы не полезем, а то утонем. Сейчас на другой. Будем пытаться. Люх, заплыл. Да, Люх? Такие буераки летят. Домой можно без машины вернуться. Вот нашли новое место, чтобы перебраться через ерик, брод. Если я утону. Нет? Ну что, Жень, сейчас 3 дня, и я уже здесь проеду. Ты понимаешь, блядь? Измеряем глубину, да нормально. Ого! Ого! Прошел? Жесткое дно? Давай вот по колее пройдем. По колее поглубже. По колее. Что, погнали? Ну что, рискнем, блин, все-таки, да? Да. Что из-за вас, кстати. А как мне туда на тот бугорок зайти? Дальше не надо. Главное, не нырни резко. Не знаю. Ты когда по воде пойдешь? Называемый ерик. Ерик. Давай. А вот наш оператор. Павел, спасибо. Женя. Леша. Вот переключился. Чик-чирик. Все, поехали. Говорит, есть объезд этой колючки. Короче, блин. Только что заехал. Полный привод включили. Ну, я включил. Поглядите. Я понял. Ну все, готовь. Ну да. Поперли, блядь. Да. Мы проехали.
Или ты хотел просто поэкспериментировать? Я думал, я уже выехал. Ты же так газуешь, ты не натяг. Я не газую, это, блядь, понижайка. Вот такая красивая река Кигач, огромная. Большая, глубокая. В которой много рыбы. Добрались. Места? Вода высокая. Сейчас попробуем половить. Ветер. Лицо.